Здравствуйте, дорогие автолюбители. У меня, в общем, такая вот проблема случилась. Приора, 2011 год, и проблема с электроусилителем. Ну, может, не с ним, а рейка, я не знаю. Вот, кондиционер доказательство, то, что мне ЭУ. И при поворотах издается такой неприятный скрип, очень громкий и неприятный. Вот такая вот проблема у меня. То есть я не знаю, куда обратиться, сколько будет это стоить. Если кто-то сталкивался с такой проблемой, не могли бы вы, пожалуйста, поставить или написать в комментариях, что это, как это лечится. Всем спасибо.